Небуру по следам меланхолии. Огромный Небуру, внезапно ты появился из-за солнца, заставив меня замедлить над тобой, а потом остолбенеть. Пыталась спрятаться от тебя в темном винном погребе. Мужественно смотрела тебе прямо в лицо и глаза. Но есть ли у планеты лицо и глаза? Ты надвигался все ближе и становился все больше. Гипнотически приковывал все мое внимание к себе. В конце концов, ты взорвал мой мир. Не знаю, взорвался ли сам. Смотрю на яркое голубое небо другого мира и на яркое весеннее солнце в ностальгии о тебе. Небуру по следам меланхолии и ностальгии.